Сегодня 24-й день нашей голодовки. Мы, организм, доведен до критической точки зрения. Ну и самое основное, это еще и морально нас убивает. Так, мы, как сегодня узнали, завтра Юрий Барухович Андреев будет э, вести пресс-конференцию в меня. По поводу нас голодающих и вывесил, вывесил на своем сайте по поводу нас э, письмо, обращение на э, премьер-министра, на генерального прокурора, а также на Попова. По поводу того, что наши требования по отношению ко всем чернобыльцам Украины незаконные и что пострадает большинство чернобыльцев Украины. Ну, что можно сказать по этому поводу? Ну, мы знаем Юрия Баруховича не один год, слава Богу. И все знают, чернобыльцы, что от этого человека можно ожидать. Ну, есть моменты интересные, которые бы хотелось озвучить. 17 апреля, когда были в Верховном Совете слушания по чернобыльским э, проблемам, э, заместитель председателя... Пенсионного фонда Украины э, озвучила пенсию Андреева в 33 тысячи гривен. Вот мы, чернобыльцы как-то не в доумении. Максимальная пенсия по второй группе составляет 820 гривен. Откуда же, интересно, такую пенсию насчитали товарищи Андреев. Правда, он нам не товарищ. Вот здесь из нас пятерых присутствующих. Вот хотелось бы знать. Хотелось бы знать также э, э, Николаю ему как помощнику своему, доплачивать 17 тысяч. За что интересно? Какой полезной информации дает в кабинете министров Юрий Борисович. А также хотелось бы узнать правда или неправда, что как президент всеукраинской организации, он себе начисляет заработную плату и своим членам, которые стоят у него на довольстве. Себе он не обидел, назначил заработную плату, это его помощники вряд в 25 тысяч. То имея такой, наверное, доход наши чернобыльские проблемы, гражданину Андрееву Юру Барыховичу. Наверное, ни к чему и потому на протяжении этих лет. Вот так он и занимается на одне И как он выразился, что он нас, всех чернобыльцев, сдерживает, чтобы не было э, тех массовых выступлений. А всем обещает, что придет светлое завтра. Сегодня денег нет в бюджете, но вот завтра государство нами будет заниматься. Но а доживет ли много нас чернобыльцев до того светлого завтра? Стоит вопрос. Потому мы не уйдем. Пока наши просьбы по поводу общих, которые я вчера озвучил, а также есть у многих из нас, есть какие-то личные проблемы, которые на протяжении многих лет не решаются. Пока не будут наши просьбы выполнены, мы не уйдем отсюда и готовы до последнего вздоха отстаивать свои законные и конституционные права. Ну и что мы не застрахованы. Как сказал Андрей в своем обращении, что оказывается нас надо еще проверить и позабирать группы инвалидности. Ну что сказать, может он мания величия страдает. Ну, я больной человек, ну мы все больные, но надо иметь какую-то степень. И огромное спасибо за то понимание, помощь и поддержку, которые простые чернобыльцы, входя на наш сайт, оставляют нам, приходят к нам сюда под стены кабинета министров, поддерживают. И все-таки мы, и даже не чернобыльцы, а простые киевляне, и многие из других городов звонят мне на мобильный телефон и понимают, за что мы стоим. Поэтому огромное спасибо всем людям, что люди понимают и поддерживают нас, тех людей, которые в свое время отдали э, многие здоровья и жизнь за спасение народа Украины. Огромное всем спасибо за ту помощь, понимание и поддержку. С уважением, Сергей Красивый. That's second right. yeah.